Ага, всем привет! Опять новая неделя и опять новые работы. Ну, эта неделя опять будет немного работы у меня, так как, скажем так, я работаю с большой нагрузкой на мастерской неделя через неделю, потому что есть еще и другая работа, другой бизнес чуть-чуть, поэтому не могу заниматься только ремонтами, но тем не менее. Значит, привезли сегодня вот бандит 650 S-ку. 2005 год на АБС. Ну, в принципе, это не суть важно. В общем, тоже, да, опять-таки необходимо подготовить к сезону. Но основная проблема, как обычно, опять чуть-чуть не заводится. Мотоцикл, я так понял, простоял 2 года или 3 года. Ну, видно, что простоял, потому что он даже не видно. Ну, цепочка, в общем, уже тоже поржавела. Это тоже нужно будет посмотреть. Но основная проблема, что он не заводится. Стартер крутит, но не заводится. Вот сейчас насос вроде качает. Надо на сцепление нажать. Ну, ладно, сейчас так попробуем. Оп. Ага, что-то. В общем, ладно, такое не заводится. Сейчас, короче, сниму бак, выкрутим свечи, посмотрим компрессию, померяем, что качает насос, и будем уже понимать, почему не заводится. Так, выжал сцепление, а то одной рукой неудобно все-таки. Да, мотоцикл инжекторный у нас. В общем, как там кто-то говорил, заводится хорошо, но, сука, долго. Так что так, ладно, разбираем, смотрим. Так, ребят, повыкручивала свечи, удовольствие тоже еще то. Нифига не удобно. Ну, такое, как бы. В общем, закрутил сейчас компрессометр в первый цилиндр, показывает 14. Это уже радует. Сейчас будем во второй перекручивать. Второй цилиндр 13, но не уверенно. Но это еще не показатель. Так, третий цилиндр, ну, почти 14. Так, четвертый цилиндр еле-еле 12. Ну, очень тяжело до 12. Типа 9 легко, до 12 уже тяжело. Но, в принципе, это не показатель, так как мотоцикл... Ну, то есть показатель то, что компрессия есть, по крайней мере. То есть кольца не залегли, клапана держат. Это уже хорошо. Но, как бы, вот эта разница в компрессии может быть все равно из-за того, что еще мотоцикл не завелся. То есть все равно ему надо завестись, так сказать, продышаться. И он, по идее, должен работать. Так, ну... Свечи, то понятно, все чернющие, залитые. Это, в принципе, ну, я так думаю, что основной фактор, что не заводится, это свечи. Но, тем не менее, сейчас я еще подключу, проверю бензонасос, качает ли он. То есть, есть ли у него продуктивность и качает ли он давление. И там уже будем дальше определяться, что с этим делать. Ну, в принципе, я думаю, что здесь должно быть все нормально, потому что у мотоцикла на спидометре... Ой, что тут у него на спидометре? 30 тысяч. И очень похоже по мотоциклу, что это честный пробег. Вот это вот реально тот случай, который очень редко. Но это вот очень похоже на то, что 30 тысяч. Потому что вот и диски тормозные, можно сказать, без выработки, только то, ну, то есть практически идеальные. То есть, да, тут вот есть, конечно, болты слегка поржавевшие, но это от того, что он стоял, и причем вот стоял. А так вот все равно по всем болтам, по всем крепежам все видно, что оно как бы не крученное, не верченное, не мученное. То есть видно вот и ножки не затертые, не переключение, ну вот как бы не резинка, то есть резинка в отличном состоянии. Тут они затертые, рама не затертая еще от ног. То есть вот по вот этим всем мелочам оно очень хорошо видно. То есть пробег как бы, ну, как бы тоже вот резинка, можно сказать, в отличном состоянии. Это не сильно затертая. То есть, ну, рама тоже вот не затертая. Ну, видно, весь крепеж полностью заводской еще. Нет, вот один болтик. Ну, может, потеряли просто. Но так везде видно, что крепеж полностью везде практически весь заводской стоит. Да не практически, ну вот один болтик только пока что обнаружил. Как бы так, что я думаю, что тут у нас проблем никаких больших не возникнет. Да и по мотору видно. Вот видно, что где-то его слегка просто приложили. То есть не падение, а просто аккуратно положили, видно, на асфальт. Не
скользячка просто. Так что такое. Так что я думаю, тут ничего сложного с этим мотоциклом у нас не будет. Так, манометр подключил к топливному баку, точнее к насосу, проверил, давление качает в принципе нормально. Ну, я правда сейчас на замкнутую пробую, то есть, но это в принципе не на рабочем двигателе, но тем не менее. То есть здесь у нас выходит один шланг, значит обратка у него идет сразу же в бак, то есть сюда уже выходит, как бы на выходе идет чисто рабочее давление. В принципе троечка есть, так что нормально. Значит, сейчас еще производительность попробую. Так, ну производительность насоса тоже в норме, за 30 секунд литр топлива оно накачало, даже чуть-чуть больше он вылилось. Так что к насосу тоже вроде бы вопросов нету. Так, все, ребята, в принципе с мотором все как я и предполагал, просто его залили от того, что он простоял, залило свечи, свечи вышли из строя. Так, в принципе, я пока что закрутил туда бэушные рабочие, свечи заказал. Будут через 2 дня, а так, в принципе, заводится. Ну, завелся, правда, трошки его потруханило, он прочмыхался, продымился от того, что долго стоял. И сейчас уже, в принципе, все хорошо работает. Так что придут свечи, закрутим свечи, проверю еще синхронизацию, потому что на инжекторах тоже синхронизация есть, заслонки синхронизируются, если кто не знал, вдруг тоже такое бывает, что не знают. Значит, проверю синхронизацию, поменяем масло, фильтр и цепочку чуть-чуть приведем в чувство. Ну, все, в принципе. Вот он сейчас. Работает очень тихонько, выхлоп стоит стандартный. Труба, правда, такая, что на зеле в диаметре очень большая. Диаметр трубы реально не обхватишь. Очень большая. Работает тихонечко. То есть выхлопа даже не слышно, только звук двигателя. Так что вот так вот. Ну, АБС светится, потому что мотоцикл стоит на месте, а так ошибок нету. Все хорошо. Сейчас цепочку только залью на ночь, пусть откисает, а там уже завтра почистим. Так, помыл, почистил цепочку, промазал ее. Цепочка по самой, так сказать, железной части полностью живая еще. А вот резиновая часть, так сказать, ну, в общем, вот с нее уже сальники начали выпадать, и сальники просто пересохшие. То есть, ну, рассохшиеся уже от старости видно. Я, честно, даже не удивлюсь, если еще цепь тут родная стоит. Ну, такое. Как бы еще чуть-чуть поездит, а там уже хозяин захочет, то будем менять. Значит, вот так вот. Так, в общем, пока что я бандоса отставляю в сторону, потому что новые свечи идут, фильтр масла есть, но уже буду сразу его менять, как бы все вместе. Так что сейчас в сторону и чуть-чуть позанимаемся, наверное, моим мотоциклом. Так, ребят, загнал своего мотоцикла. Значит, пришли ко мне плюшечки, которые я давно мечтал. И вот, наконец-то я их заказал. Вот они. Это у нас боковые чемоданы, кофры. Алюминий на 39 литров каждая. Вот она у меня стоит центральная, тоже такая же кофра. Это кофры нашего украинского производства. Делает их Рома Мамай Гараж, за что ему огромное спасибо. То есть кофры себя зарекомендовали очень и очень неплохо. То есть алюминий. Здесь вот выштамповка идет ребро жесткости. И на месте крепления идет двойная стенка. То есть что им тоже прочности никак не убавляет, а только добавляет. Ну, в принципе, это кофра то же самое. Это у нас алюминий. Также есть двойное дно. То есть двойная пластина. И держатся они довольно-таки неплохо. Неплохо себя зарекомендовали. Центральную кофру я уже немного обтянул тканью, ну типа карпетом. Как бы сюда вот сеточку сделал. Ну, это такая сеточка не совсем удачная, это мне отец сплел. Ну, сейчас делает чуть-чуть получше, старается.
что такое. Кофра идет все под один ключ. Как и центральная кофра, так и я попросил Рому. Да, он я даже забыл попросить, он сам спросил, я ему сказал. То есть все он сделал под один ключ. В комплекте с кофрами идут вот ремни наверх для дополнительного багажа. То есть вот здесь вот мощные крючки. То есть сюда можно спокойно какой-то спальник, палатку как бы наверх положить, зацепить. Также в комплекте наклеечки светоотражающие. То есть вот красные боковые и две наклеечки МГ, Мамай Гараж. То есть, то есть это как бы, логотип человека, который их делает. Крепления, вот они вот такие идут крепежи, на которые крепятся. То есть, в принципе, относительно получается быстросъемная система. Ну, в общем, сейчас одну хотя бы повешу и уже покажу более детально, как это все будет выглядеть. Хотя кофры цеплять — это мое такое не сильно любимое задание. Их надо выставлять как бы. Сейчас одну повесить, а потом уже вторую равнять, как-то выставлять, чтобы стояла как первая. Такое. Также мне уже наконец-то вот сделали наклеечки. Вот они, наклеечки. Тоже спасибо Леше и его отцу. То есть нормально. Сегодня я их, думаю, приклею. Ну, если не сегодня, то завтра вечером. Так что так, ладно. Пока что буду устанавливать чего-то, примерять. Не устанавливать, а пока что буду примерять. Так, одну кофру я установил. Вот так вот она выглядит. Вот так вот она выглядит сзади. То есть, в принципе, неплохо. Ну, как бы вроде бы ничего сложного, но вот реально я вот на установку сейчас первой кофры потратил больше часа. Это капец. А вторую сейчас вымерить, то это будет вообще, наверное, ад. Ну, ничего страшного. Крепятся они вот так вот. Сейчас возьму фонарик. Ну, вот так вот это выглядит. То есть два болта, вот эти у меня в данном случае, они закручены на стационар. А вот этими двумя барашками кофра снимается. По-нормальному, как бы, ну, не знаю, как бы, мне так кажется, что по-нормальному надо, чтобы две вот эти были намертво, а верхние на барашках. Но тут такая конфигурация получается у меня самой рамки. То есть вот эта вот полоска, ну, вот этот вот усилитель, он не дает кофре нормально вывернуться, чтобы ее снять, так как я вот во втором варианте. А вот сейчас, ну, как бы, точнее в первом варианте, как я говорил. Блин, запутался. В общем, когда вот эти вот, чтобы стояли мертво, а вот эти были съемные, то вот эта вот рамка мне мешает кофру вывернуть. А если так, вот эти вот две, то есть как раз тут их легко доставать, то в принципе вполне нормально. Ну, снимается довольно-таки быстро, то есть откручивается два барашка. Сейчас даже так покажу. С учетом, что я это делаю, грубо говоря, первый раз всего-навсего, это может... А потом руку набить, то будет и того быстрее, наверное, сниматься и ставиться. Раз барашек открутил. Второй барашек открутил. Закрыть. И все. Вот оно снято. Одевается, в принципе, так же само. Может быть, чуть-чуть дольше, чем снимается, но, тем не менее, не смертельно, не критично. Еще резьба просто тугая, еще не разработалась. Чуть-чуть туго крутить. Ну, все. Все, вот она установлена. Держится вроде вполне неплохо. Ну, уже, так сказать, практика покажет, как они будут держаться на этих крепежах. Так, все, сейчас буду ставить вторую кофру. Там есть тоже пару нюансов. И с этой кофрой было. Ну, то же самое будет и с той стороны. Сейчас я покажу, в чем нюанс тут у меня возник. Так, в общем, не знаю, как на видео видно это или не видно, но, в общем, вот здесь вот у меня угол не 90 градусов,
И вот здесь вот тоже не 90 градусов. Поэтому, и плюс, что самый главный момент, вот здесь вот у меня приварено, получается, уши для распорки рамок. И, соответственно, ну, если здесь вот ложится она полностью, то здесь мне пришлось вот... Ой, ё-моё. То вот здесь вот мне пришлось сделать выточку такую, чтобы оно сюда в сварку легло. Ну, с другой стороны, это даже неплохо, потому что она здесь позиционируется нормально и не дает ей куда-то влево-вправо уходить. То есть, в принципе, даже неплохо. Сейчас мне для второй стороны, для вот этой, нужно будет сделать так же само. Повторить. Ну, вот это вот ухо. Как бы, и необходимо будет сейчас как-то вымерять вторую кофру, чтобы ее поставить во всех как бы координатах, так же само, как и первую. Ничего, сейчас как-нибудь поборем. Так, ну, практически закончил цеплять кофры. Вот последнее отверстие. Ой, блин, в общем, трудно быть криворуким. Ну, не то, чтобы у меня, короче, вот определяться на глаз вообще никак не получается. И даже с рулеткой совсем, то есть выставить две детали ровно, это для меня, честно скажу, довольно-таки сложно. Поэтому в одной кофре вместо 4 дырок получилось 6. Ну, отверстий, извините. Ну, блин, такое. Поэтому я обычно, когда такие вещи делаю, цепляю, то я зову хозяина, и хозяин корректирует, как ему нравится, а я сверлю, цепляю. А тут, блин, не получилось никого позвать. Жалко, нету Алексея, моего товарища, вот у глаз алмаз. Тут на его глаз можно уровни калибровать, в общем. Так что так, ну, эти отверстия лишние придется залепить герметиком каким-то, ну, такое. Ладно, сейчас прицеплю уже и покажу. Так, ну вот, уже поставил наконец-то, слава богу, эти кофры. Ну, визуально вроде бы все хорошо, вроде бы ровно. Как бы, ну, понятно, камера этого не передает. Но, в общем, уже тут использовал и такие уровни, и угольники, и рулетки, и... Ой, господи. Глаза вроде на месте. Уже и вот такие, и уже как бы вот там на телефон устанавливал приложение, как бы смотрел, чтобы это самое все было нормально. Ну, вроде бы нормально все, как бы, в общем, более или менее угадал. В общем, вот так вот, короче. Теперь можно грузиться и ехать хоть на край света. Так, сейчас еще есть у меня полчаса времени. Сейчас, в общем, еще чуть-чуть наклеечки поклею. И будем идти отдыхать. Ну, все, поклеил наклеечки, установил кофры. Так что, в принципе, мотоцикл полностью готов к выезду куда-нибудь в Европу. Еще есть пару нюансов, которые, возможно, успею сделать. Ну, если что, естественно, их покажу. Ну, для комфорта езды, так сказать. Все, кофры стоят. Мотоцикл по ширине получился метр. Ну, 1,2 сантиметра. В общем, почти как Матис. Все, наклеечки поклеили. Все, на сегодня, в общем, хватит мне. Так, ребят, решил сделать еще одну фичу, было чуть-чуть времени. В общем, сделал я себе, ну, по крайней мере, вот еще не испытывал, но думаю, все должно работать нормально. В общем, механический круиз-контроль. Это грузик руля, который я делал. Ну, вот грузик руля. В общем, я его снял. Вот здесь вот у меня было как бы продолжение руля чуть-чуть. В общем, на нем я нарезал резьбу. Диаметр, ну, в принципе, я делал это на токарном станке, так что диаметр тут произвольный по большому счету. В общем, засверлил вот отверстие. Значит, сюда вставляется пружинка. На пружинку ложится шарик. Да ё-моё. Вот шарик маленький. И сюда вот я сделал вот такую вот гаечку. Тоже в середине резьба соответствующая этой. Ну, здесь у меня шаг 1,25. Здесь вот сделал с двух сторон две лесочки.
для шарика, чтобы она как бы фиксировалась. И все это дело сейчас я закручу и поставлю на мотоцикл, покажу, как это работает, как это устроено. Как бы, ну, в принципе, ничего сложного. Это так называемый механический круиз-контроль. Сейчас покажу. Вот так вот это все дело выглядит в собранном виде. И сейчас поставлю на руль. Все, установил на руль. Работа его абсолютно простая. То есть сейчас вот у меня гаечка отпущена. И ручка газа спокойно сама возвращается. Теперь я могу поджать, насколько мне надо, допустим. И все, ручка газа у меня фиксируется в том положении, в котором мне, допустим, надо. Сама она, ну, не возвращается. То есть она как бы газуется, нормально ходит, но с небольшим усилием, как бы. То есть усилием достаточно таким, чтобы она могла держаться в том положении, в котором я поставил газ. И, соответственно, рукой я могу спокойно скинуть газ, либо спокойно дать газ. То есть в движении на дальние дистанции по трассе это довольно-таки снижает нагрузку на руку. То есть можно, допустим, слегка подтянуть, и у вас рука просто вот лежит. В то же время можно там газовать, ну, подгазовывать, как вам надо. Но когда вы едете просто там со стабильной скоростью, со стабильными оборотами, вы ручку газа не держите, у вас рука просто лежит. Ну и, соответственно, можно руку снять там с ручки газа и немного дать руке отдохнуть. Ну, соответственно, это все не для города, это для дальних дистанций. Так что вот так вот. Ну и, соответственно, отпускаем. И все, ручка газа себе спокойненько ходит. Единственный момент, который я что-то себе вот так не подумал, я здесь сделал обыкновенную правую резьбу. А по-нормальному то надо было бы сделать левую резьбу, чтобы она зажималась кручением на себя. То есть произвольно она крутиться не будет. То есть вот ее фиксирует шарик. Вот раз, зафиксировано все. То есть она тут уже, ну, свободно не вращается. То есть шарик фиксирует ее в определенном положении и все нормально. То есть просто вот так вот ездячи, оно никуда гайку эту крутить не будет. Ну, вот так вот, такая вот небольшая доработка. Хотя зимой, скажу честно, у меня были планы сделать сюда вообще полноценный круиз-контроль электронный. Но, к сожалению, времени не хватило. Потому что и так на весь мотоцикл ушло довольно-таки много времени. И полноценный круиз-контроль электронный я пока что отложил на неопределенный срок. Будет время, будем заниматься. Так, все. В общем, с моим трансальпиком пока что все. И продолжаю заниматься бандосом. То есть пришли свечки, пришло масло, пришло фильтр. Сейчас поменяем свечи, прогреем, зальем. Точнее, прогреем, да, сольем старое масло, зальем свежее. Проверим синхронизацию, сборка и к хозяину. Так, свечечки на бандит я заказал по Denso, Iridium и U24A. То есть, ну, я всегда по возможности, если мотоцикл более или менее какой-то там такой, что крутится, да и на простой мотоцикл, я всегда стараюсь ставить свечи именно Iridium. И все-таки они ходят чуть-чуть получше, чем простые свечи. Ну, главное не залить хренового топлива. Так что так, сейчас будем ставить свечи. Так, ребят, поставил новые свечи уже, катушечки поставил на место. Вот этот вот термостат и кронштейн прикрутил. Ну, то есть, чтобы свечи поменять, нужно снять вот этот кронштейн, чтобы можно было термостат куда-то шевелить. Подключил синхронизаторы, то есть, вот они у меня стоят. Значит, вот точки съема у них вот здесь вот сверху находятся на каждом, как бы, манифолде. И единственное, это инжектор. И здесь стоит вот датчик разряжения. Его нужно обязательно тоже запитывать. Он как раз запитанный идет через... Ну, вот через эти точки, как бы, вот я здесь установил тройничок, как бы один вот идет шланг на вакуометр, и вот второй шланг у меня пошел на этот датчик разряжения. Сейчас накину бак и буду заводить, смотреть, что оно будет показывать, заодно прогревать, чтобы масло сливать. Так, все, ребята, новые свечи установил, катушки поставил на место термостат с кронштейном. Ну, то есть термостат я как бы от шлангов не отсоединял, но снимал кронштейн для того, чтобы термостат можно было шевелить, чтобы добраться вот до свечи второго и третьего цилиндра, потому что так туда добраться, ну, просто нереально. Значит, долил еще антифриза грамм 300, оказалось, что нету, ну, сюда чуть-чуть и в расширительный бачок. И подключил вот вакуометры, чтобы проверить синхронизацию. Значит, вакуометры вот подключаются сверху, вот стоят точки
съема. Значит, на этих местах стояли вот трубочки-тройнички. Как бы они все вместе запитаны, получается, связаны. И это у нас мотоцикл инжекторный. При синхронизации нам обязательно нужно подключать вот вакуометр. Он тоже вот шлангом подключенный. И он идет через, ну, вот через эту систему тройничков подключенный. Потому что без него будет ошибка. И, по-моему, он даже работать не будет без этого датчика. Ну, утверждать не буду, но ладно, не будем экспериментировать. Значит, вот поставил тройник. То есть один шланг пошел на вакуометр, а второй как раз пошел на датчик разряжения. Значит, сейчас накину бак. То есть тут длина шланга позволяет заводить как бы вместе с баком. То есть есть доступ как раз удобно. И заведем, посмотрим синхронизацию, заодно прогреем двигатель для слива масла. Ну и вот, несмотря на то, что инжектор, синхронизация, скажем так, чуть-чуть далека от идеала. Ну, не то чтобы там аж капец-капец как критично, но тем не менее. То есть вот у нас между первым и вторым разница в 1,5 единицы, между третьим и четвертым разница у нас получается тоже в 1,5 единицы. И соответственно разница уже между парами. Ну, то есть между парами 1, 2, 3, 4. Сейчас это все дело подстрою и покажу, как это делается. Так, сейчас я вот отсинхронизировал первый и второй отдельно и третий и четвертый отдельно. То есть вот третий и четвертый работают одинаково между собой. Первый и второй тоже работают одинаково между собой. Теперь мне надо отсинхронизировать как бы эти две пары. То есть пара первого, второго и пара третьего, четвертого цилиндра. Все, отстроил. То есть первая пара, вторая пара и две пары между собой отстроил. Теперь все у нас хорошо. Мотор уже тоже прогрелся, пока отсинхронили. Так что сейчас можно будет менять маслицо. Итак, значит, как делается синхронизация на данном мотоцикле. Значит, у нас вот имеются вот такие вот винтики. Ну, как в принципе, как на карбюраторах, типа латунный болт. То есть вот он, первый цилиндр. Вот, допустим, второй цилиндр. Вот он, отверточкой показываю. То есть получается, сначала я делаю, синхронизирую между собой первый, второй цилиндр. И потом так же само, ну тут шланги не видно, так же само такие же винтики, третий, четвертый цилиндр. То есть надо, чтобы были одинаковые показания между первым и вторым отдельно. И отдельно между третьим и четвертым. А потом уже две пары синхронизируются между собой. Здесь они вот синхронизируются у нас, где получается троса газа ходят, ну, дроссельный узел. Ну, там вот есть вот тоже вот такой вот винтик, получается, как бы как классический на карбюраторах подпружиненный. И вот этим винтом уже выравниваются две пары. То есть как бы первый, второй и третий, четвертый между собой уже выравниваются полностью по синхронизации. В общем, как бы ничего сложного. Так, все, я собрал, шланги эти поставил на место. Сейчас можно... сейчас еще откручу, посмотрю воздушный фильтр состояния. И меняем масло. Так, масло сливается. Ну, как обычно, вот оно в поддоне, самая нижняя точка. Как бы, а фильтр масляный у нас стоит он за коленями. Получается, в передней части двигателя он стоит за коленями. Туда, в принципе, можно залезть. Да, не сильно легко, как в Сузуки, но нормально. Залезть можно. Сейчас сольется с двигателя, открутим масляный фильтр. Значит, пока там масло сливается, вот открутил болты воздушного фильтра. Значит, вот здесь вот сверху два. И вот там вот снизу еще два болтика отпускается. Крышка, ну, так вытянуть ее, ну, в принципе, нету смысла. Не так, в общем, она просто отводится, и фильтр вот он достается. Вот. Ну, фильтр, в принципе, вполне живой. Сейчас его продую и поставим обратно. Да. Ну, фильтр бокс чистый. Это хорошо. Значит, фильтр еще со своей задачей справляется. Так, все. Масло поменял, фильтр поменял. Фильтр здесь тоже по хайфлоу. Ну, как в большинстве Сузуков HF 138 идет. Значит, сейчас мне еще необходимо поменять жидкости тормозные. Ну, передняя, понятно, как бы открутили прокачки суппортов, подняли крышку, пролили, прокачали. С задними тоже все понятно. Вот такая вот здесь уже жидкость, она еще походу здесь родная стоит. И здесь же идет тоже DOT 4 жидкость сцепления. То есть сцепление гидравлика идет. Ну, здесь вот надо было необходимо открутить вот эту вот
декоративную крышку, как бы, которая вот здесь стоит на двигателе. И вот он у нас рабочий цилиндрик сцепления. Здесь вот так же само прокачка и все так же само. В принципе, ничего тут сложного такого нету, необыкновенного. Бери да и меняй. Так. Жидкость здесь как бы, ну, необходимо уже менять. Вообще по-нормальному жидкости меняются раз в 2 года тормозные, потому что они гидроскопичные, накапливают в себя влагу. А так-то, ну, не знаю как на камеру, но вот даже тормоз я вот нажимаю, пускаю, а ручка возвращается даже не быстро, а вот так вот плавно. То есть это уже говорит о том, что, видать, там жидкостью уже не все хорошо. И со сцеплением то же самое. То есть видно, что как бы даже не отбрасывает как положено. Ну, сцепление лучше, но тем не менее все равно чувствуется, что работает оно неправильно. Так что вот так вот. Ну, естественно, перед тем, как менять тормозную жидкость, то необходимо посводить колодки в ноль, то есть поутапливать поршеньки. Вот, уже тут поутапливал задние, передние тоже поутапливал, так что сейчас будем менять. Вот вам наглядный пример влаги. Вот это вот стоит вода. Потому что вот эта вот как бы мембрана, она без отверстий. А вот сама жидкость. То есть вот эта мембрана, она вот идет как бы сейчас в разложенном состоянии. Вообще вот она складывается при как бы полном бачке. Вот. И по мере выхода, ну, по мере того, как падает уровень жидкости, вот оно получается как бы вакуумом всасывает эту резинку, и соответственно резинка прилегает к тормозной жидкости, тем самым не дает там жидкости как бы бултыхаться и хапать воздух в систему. Вот один из методов замены. Налил жидкость свежую, ну, старую шприцом отобрал, вот подсоединил шлангочку, и вот стоит у меня, ну, шприц как это самое, скажем так, без поршня, просто как колбочка. Вот туда уже жидкость чуть набралась, и я вот просто ручкой качаю. Таким вот образом выгоняю. Просто нажимаю, пускаю. Вот так вот. И вот так вот, пока не пойдет нормальная свежая жидкость, доливаю постоянно в бачок. Ну все, с бандитом закончили. Можно звонить клиенту, чтобы забирал. В принципе, все. В общем, завели, провел полную диагностику, получается. То есть проверил топливный насос, его давление, его производительность. Заменили свечи, получается. Проверил компрессию в двигателе. Отсинхронизировали, поменял тормозные жидкости, поменял масло, там подоливал антифриз. Ну, в общем, там еще трошки поперетягивал, помыл цепочку. Ну, вот такая вот, в принципе, подготовочка к ТО. Да, тут еще вот как бы течет вилка. В общем, ладно, неважно. Право вот это вот перо течет. Ну, клиент пока что сказал, не надо трогать. Ну, не надо, то не надо. Потом приедет, потом сделаем. Так что такое. Все, с этим мотоциклом усё. Так, что, ребята, продолжаем работать. В общем, прошло всего-навсего 3 дня, как я сделал себе круиз-контрольчик. И тот, как я говорю, неправильный, то есть не в ту сторону у меня вращалка идет. Но, тем не менее, как бы, ну, уже, скажем так, переделаю. Но себе сделал неправильный, но уже вон их пару штук вот уже стоят, ждут владельцев, и уже 2 я поставил. В общем, буквально пару дней скинул фотку на форум, и пошло, ну, не на форум, а на там свой чат Viber, как бы, ребятам, и уже сразу куча желающих появилась. Ну, такое. Ладно, продолжаем работать. Вот у нас сегодня есть Honda Shadow. Shadow вроде бы, да. Shadow 400. Внутри японец, как бы. Ну, в общем, то же самое. Подготовка к сезону. Он-то вроде на ходу все нормально, но тем не менее хозяин его только приобрел. Необходимо пересмотреть, перепроверить все, чтобы хозяин мог себе спокойно кататься. Единственный здесь сразу из нюансов — это вилка. Не видно на камеру. В общем, мотоцикл ну, японский, и с Японией, понятно, там океаны, все дела. Как бы, в общем, вилка вся побита точечками коррозии. И это, к сожалению,
пожалуй, не восстанавливаются. Если восстанавливаются, то это очень дорого. Ну, в теории, как бы, это надо необходимо снимать весь хром, заполировать, хотя раковины глубокие до металла. Ну, в общем, тут, как говорится, шкурка вычинки не стоит, лучше искать новые перья. А так все как обычно, необходимо поменять масло, переднюю тормозную жидкость, заднюю у нас там идет барабанный тормоз, посмотреть воздушный фильтр, проверить синхронизацию, посмотреть карбы, проверить мембраны, потому что это мотор, в принципе, 400, это аналог нашей 650-ки Трансальпа, или, ну, точнее, это аналог 600-го мотора, только 400-й, как бы внутри японский. Ну, Трансальпы, кстати, тоже есть 400-е. Вот, точно с таким же двигателем. Так что, ну, все как обычно. В общем, пересмотреть, проверить, подготовить к сезону. Так, ну, уже чуть-чуть подразобрал. Как бы, в общем, что тут можно отметить. Сидушка снимается довольно-таки хитро. Ну, как хитро, не хитро. В общем, здесь как бы задняя сидушка, здесь передняя. И между передней и задней вот здесь вот болты, чтобы откручивать. Ну, в данном случае тут только один болт был. Ну, такое, в общем, снял бак. Чтобы снять бак, необходимо тоже открутить вот эту вот беду краника, потому что она там как бы под проводами идет, чтобы не вытянуть. И, ну, вот здесь вот шланг идет отсоединить на насос подкачки. Значит, тут по мотоциклу уже, что хочется отметить, в общем, как объяснили новому владельцу, мотоцикл типа подготовленный к продаже, все, но вот сразу же качество подготовки, то есть его подкрашивали, причем так, скажем так, совсем некрасиво, нехорошо, неаккуратно, полировали. Вот, после полировки вот так вот все как пополировали, закрыли и так сойдет. Здесь тоже как бы все в грязи, в пыли. Снимали фильтр воздушный, ну, корпус воздушного фильтра, не одели сапун на место, то есть он вот здесь вот серый трошки. А так, в принципе, да, готов к продаже. Готов к продаже. Ну, сейчас буду разбирать, смотреть дальше, что оно и как готово. Так, ребята, выдернул карбюраторы. Как бы, каким образом, не спрашивайте лучше. Еще даже не знаю, как их вставлять обратно буду. Потому что тоже удовольствие еще то. Карбюраторы необходимо снимать, потому что пока не снимешь карбюраторы, то и до клапанов не доберешься. Плюс необходимо сделать ревизию клапанам. И, соответственно, первым делом снял, сотрю мембраны. Поснимал мембраны. Мембраны, на удивление, целые. Это, в принципе, радует. Поэтому будем надеяться, что мотоцикл надолго не задержится у меня. Так, ну вот карбюраторы уже открыл не зря. То есть вот оно, ну, карбюраторы я попереворачивал, понятно, оно там через переливы повытекало, но тем не менее, вот что делается. То есть это ржавчина. Вот она тоже. Ой. Вот она. Ржавчина. Ржавчина с бака. И вот эта вот зараза, вот эта вот ржавчина как раз, это такая мелкая-мелкая. И самое обидное, практически никакой фильтр вот эту вот мелкую ржавчину не удерживает. То есть она настолько мелкая, видно, что проходит через фильтра себе спокойно. Ну, тем не менее, все равно прочистить, продуть надо. Ну и собрать обратно. Так, вот пооткрывал крышки первого цилиндра, то бишь заднего клапанов. Значит, крышечки такие интересненькие идут. Ну, как бы как чоперные. Вот такая вот у нас на впуске стоит. И вот такого вот плана на выпуске. Выпускной откручивается здесь. Вот как бы до этого доступ есть. До этого визуально плохой. Но вот сюда вот через раму как бы ну, берем ключ. И в принципе вполне нормально оно все выкручивается. Значит, до переднего цилиндра, чтобы добраться, понятно, слил антифриз. Потому что карбы ставить нужно будет этот шланг снять, чтобы он не мешал. И основное, как бы, ну, до заднего тут вот, в принципе, доступ есть нормальный. Вот этот тут раструб чуть-чуть поднимается, снимать его не хочу уже. А получается выпуск переднего цилиндра, чтобы отрегулировать его нормально. Вот получается необходимо нам откинуть радиатор. То есть радиатор крепится вот там вот снизу один болт. И он как бы отсоединяем патрубок. И он вот на подушках вот стоит в этих вот местах.
вот в раме. То есть его как бы поднимаем вверх и выдвигаем. И все, полностью не снимаю, он там в принципе мешать не будет. Вот здесь вот уже доступ есть. Так что сейчас мы проверим, отрегулируем клапана и будем продолжать дальше. Так, все, клапаночки перепроверил, подрегулировал. В принципе, ну, криминального ничего. На заднем цилиндре один впускной клапаночек был поджатый слегка. Ну, так, в пределах как бы нормы, не критично. А здесь на выпуске все хорошо, на впуске слегка увеличенные зазоры были. То есть слегка как бы их уменьшил. А так, в принципе, нормально. Так, сейчас клапанные крышки закрываю, радиатор ставлю на место. И буду обратно вставлять карбюраторы. Ну и там еще камерой залезу, компрессию посмотрю, проверим. Так-то в принципе тракты чистенькие. Сейчас, оп. Тракты в принципе чистые, клапаночки чистые. Как бы, ну, видно, что пробег в принципе не сильно большой у него. По спидометру 20, ну где-то возможно, что плюс-минус оно где-то, наверное, так и есть даже у него. 20, ну, может быть 30. Что вот так вот. Ой, собираем. Ну, кстати, еще тоже вот нюанс, вот пробка. Ну, для того, чтобы там до клапанов добраться, крутить за коленвал. И на пробке вот такие вот отложения. Вот они. То есть это говорит о том, что маслом этот мотоцикл не баловали. Ну, то есть либо не меняли нормально, либо раз в 2-3 года меняли его. Ну, как бы, потому что масло меняется не только по пробегу, но еще и по времени. То есть раз в определенный пробег там по мануалу, то есть у этого мотоцикла, блин, ну точно не знаю, но скажем так, будем отталкиваться от Трансальпа. На Трансальпе идет замена по мануалу 12 тысяч, если я не ошибаюсь. Но по нормальному, ну по крайней мере в наших реалиях, его надо менять 7-8 максимум, как бы. Ну 8 тысяч и масло необходимо менять. Желательно, конечно, в идеальных условиях, то вообще там 5-6 тысяч менять. Ну такое. Либо же масло меняется раз в год. То есть, если он даже не наивно ездил за год 1000 километров, масло по-нормальному нужно менять. Потому что в масле содержатся там щелочи, разная беда, и как бы эти щелочи, получается, теряют свои там моющие свойства. В общем, как бы я не буду это рассказывать, вникать, то есть это можно все погуглить, почитать, посмотреть в ютубе, как бы там умных людей. Но, тем не менее, его надо вот так вот менять. А здесь, видимо, этого не делали, причем я думаю именно не так, как по пробегу, а именно по времени. Ну и масло в моторе чернющее капец, конечно, такое, что как в дизельной машине. Ну, сейчас поменяем, освежим и будет ему легче. Так, антифриз, вот антифриз я сливал, чтобы отрегулировать клапана. И вот как бы визуально-то он вроде бы и неплохой, как бы зелененький, вроде там чистенький, ну такой не сильно прозрачный, но тем не менее. Но вот взял реометр, как бы плотность его, и по плотности он уже из норм вышел. То есть выпал, то есть получается он уже примерно где-то на минус 10 градусов всего-навсего. Поэтому это тоже необходимо поменять. Перед этим теперь получается необходимо будет залить водички чистой, промыть систему, завести, прогреть и заменить антифриз тогда уже. Так что вот так вот. Так, залила сейчас воду в систему охлаждения, чтобы промыла чуть-чуть систему. Заодно мы греем двигатель. Ну, как бы вот с бутылочки мы его питаем. Значит, сейчас он прогреется. Это промоет систему. Также нагреем мотор, проверим синхронизацию, потому что я слышу, что работает он не сильно правильно. Мне кажется, что она сбитая. Значит, синхронизация снимается, точки, вот у нас винтики, получается, в головках в впускном тракте. То есть как бы в левом и в правом. То есть туда надо вкручивать трубочки и подключать синхронизаторы. Как бы, ну и прогреется заодно, чтобы масло слить старое. Все, пусть пока что греется. Я не знаю, на камеру будет слышно это или нет, но вот слышно, что как бы он работает не совсем ровно. То есть передний цилиндр отстает. Задний цилиндр четко идет выхлоп, а передний цилиндр отстает. Ну
Ну вот, подключил синхронизаторы, и получается на 1 единицу разница есть небольшая, но тем не менее есть. Сейчас подкорректирую синхронизацию, возможно еще необходимо будет подкорректировать смесь. Все, синхронизацию подкорректировал, смесь буквально там децл оборота на переднем цилиндре, и в принципе сейчас работают 2 цилиндра одинаково, ну то есть ровненько. Так, все, антифриз залитый, в общем, бак поставил, фильтр поменял, масло еще осталось залить масло, как бы, ну, по мотору, поставить сидушку, значит, сейчас я еще снял эту самую крышку звезды, посмотреть на состояние звезды, в принципе, состояние хорошее, единственное, что я тут вот обращаю внимание, что звезда стоит на 16 зубов. Честно, как по мне, то для этого мотора это очень большая звезда. У меня стоит на 16, на 650 Трансальпе, и как бы он то вытягивает, но не скажу, что сильно весело. Как бы когда сам ездишь хорошо, вдвоем тяжковато. И клиент говорит, что что-то он как бы плохо едет. Ну, как бы слабенько, типа, не развивает скорость. Возможно, из-за звезды, потому что мотор 400, звезда 16, я честно не знаю, какая должна стоять. Неохота сейчас рейд, ну, сейчас выйду, и оно сразу же покажет, это звезда или нет. То есть, возможно, такое, что звезда стоит сильно большая, и мотору просто не хватает мощности, чтобы выйти на обороты, то есть на скорость. Так, и крышечка снимается очень интересно. То есть, понятно, здесь вот откручивается болт. С обратной стороны вот идет пукля 1 и пукля 2. Но вот эта пукля зафиксирована еще, получается, с обратной стороны вот таким вот стопором. Как бы вот здесь вот стоит стопор. То есть его надо достать, и тогда крышка выщелкивается. Потому что я, честно, что-то сразу не обратил внимания. Блин, думаю, что она не снимается. Потом уже посмотрел более внимательно. В общем, надо было стопорочек вот этот вот снять. Так, ну все, наша Honda готова, что она там частицы, Shadow, ну, в принципе, не важно. Моторы одни и те же. Что такое? По звезде глянул все-таки каталог показывает 16 зубов. Ну, то такое. Сейчас как бы одену шлем, попробую проехаться, что она, моему там, кажется, едет, не едет. Но, в общем-то, проверил, сцепление не буксует. Мотор работает уже хорошо, отсинхронили его трошки. Ну, в принципе, он работал не так ужасно, но все-таки подстроили, так что теперь должно быть все. Все very good. Такую цепочку помыл. Осталось только смазать, но это будет хозяин пробовать мазать. А так, в принципе, все. Готов.